Ну, вот такая песенка очень оптимистичная даже. Рождественская называется «Сватовство Дункангрея» из цикла на стихи шотландского поэта Роберта Бёрнса. Вот. И сегодня пройдемся и по поэтам, и по зарубежной поэзии, и по нашей поэзии. Ну, слегка пройдемся, так чтобы она это в легкую так. Итак, сватовство Дункангрея. Эх, жалко нету флейтиста, почему же я не позвонил? Ну, конечно, он собирался бы очень долго, приехал бы к завтраму. Шикарный флейтист. Но придется за себя и за тех парней играть. Лен, а можно вот так вот делать? Можно? Вот так вот. Только здесь сделать можно? Хорошо, сейчас я сплю. Я уже настроилась. Да. Ну, фотографируй и вперед. Не дается жизнь. Итак, сватовство Дункангрея. На шейкере мне помогает Лена Новикова. Лена очень... Раз, два, три, четыре. Дункангрей давно влюблен, в ночь под Рождество к нам свататься приехал он. Вот это сватовство. Приехал в праздничную ночь хозяйскую посватать дочь, но был с позором прогнан прочь. Вот это сватовство. Затылок взмок у жениха, вот это сватовство. А Мэгги пунктовый глуха, не слышит ничего. Он заводил с ней разговор, глаза и нос ладу пьёт. Топится бегал через двор, вот это сватовство. Любовь отвергнутая зла, вот это сватовство. У парня рана зажила, вот это сватовство. Я говорит, не так уж глуп, что превратиться в жалкий труп. Я стал теперь совсем не люб, вот это сватовство. А Мэгги кличит докторов, вот это сватовство. Она больна, он здоров, вот это сватовство. Что злой недуг с людьми творит, в ее душе огонь горит. А взгляд о многом говорит, вот это сватовство. Был добрый малый Дункангрей, вот это сватовство. Он вскоре жарился над ней, вот это сватовство. Не мог он грех на душу взять и жить любимой в дочке мать. Он едет свататься опять, эй, вот это сватовство. Эй.